В маленьком городке, где все друг друга знали, стояла старая балетная школа. Здание помнило еще те времена, когда девочки в белых платьицах кружились под звуки пианино, а их мамы сидели на скамеечках и мечтали о большой сцене для своих дочерей. Прошли годы, но школа все еще жила. Каждое утро в 6 часов туда приходила Мария Петровна. Невысокая женщина с натруженными руками и добрыми глазами. Она работала уборщицей уже 20 лет. Мыла полы, натирала зеркала, до блеска протирала станки. Работа была тяжелая, но Мария Петровна никогда не жаловалась. У нее была дочь Катенька. Тихая, скромная девочка 14 лет с длинными темными волосами и огромными карими глазами. Катя каждый день приходила после школы и ждала маму в коридоре, делая уроки на старой деревянной скамейке. Она слышала музыку, доносившуюся из залов. Видела, как красивые девочки в дорогих купальниках спешили на занятия. Их мамы приезжали на машинах, приносили им бутылочки с водой и фрукты. Катя смотрела на них и не завидовала. Она просто мечтала. Мечтала тихо про себя. Когда никто не видел, она вставала и повторяла движения, которые запомнила. Вытягивала носочек, поднимала руки, замирала в позе, которую подсмотрела через приоткрытую дверь. В потертых джинсах и старой куртке она представляла себя балериной. Мария Петровна знала об этом. Сердце матери всегда чувствует, но денег на занятия не было. Одна зарплата уборщицы, 2 ртов и вечные долги. Отец ушел, когда Кате было 3 года. Не выдержал бедности, как он сам сказал. Мария Петровна не держала зла. Она просто работала и растила дочь как умела. Директор школы Елена Викторовна была женщиной строгой. Бывшая прима провинциального театра, она держала школу в железных руках. Дисциплина, техника, результат. Никаких поблажек, никакой жалости. Балет – это труд, говорила она. Балет – это жертва. Она знала Марию Петровну много лет. Видела Катю, сидящую в коридоре. Но никогда не обращала внимания. У нее были свои ученицы, свои звезды. Дочь уборщицы в ее планы не входила. В школе была группа старших девочек. Лет 16-17. Они были лучшими ученицами. Самыми красивыми, самыми талантливыми. Их родители платили за дополнительные уроки, за костюмы, за поездки на конкурсы. Эти девочки знали себе цену. Их лидером была Алина, высокая, стройная, с идеальными линиями. Дочь местного бизнесмена, она привыкла получать все, что хочет. Балет был для нее способом выделиться, быть лучше других. Она не любила танец, она любила победу. Однажды в конце ноября, когда за окнами уже лежал первый снег, Алина со своими подругами репетировала в большом зале. Катя, как обычно, сидела в коридоре. Дверь была приоткрыта, и музыка лилась в коридор, наполняя его волшебством. Катя закрыла глаза и слушала. Чайковский. Она узнала. «Лебединое озеро». Музыка поднимала ее, уносила в другой мир. В мир, где не было бедности, не было насмешек, не было одиночества. Вдруг музыка оборвалась. Катя открыла глаза. Алина стояла в дверях и смотрела на нее. На ее лице играла насмешливая улыбка. «Ты что, слушаешь нашу музыку?» – спросила Алина громко, чтобы слышали подруги. Катя покраснела, опустила глаза. «Извините», – прошептала она. «Я не хотела мешать». «А ты умеешь танцевать», – продолжала Алина, подходя ближе. За ней толпились подруги, хихикая и переглядываясь. Катя молчала. Сердце билось так сильно, что она боялась его слышно. «Давай покажи нам», – усмехнулась Алина. «Раз уж ты так любишь балет. Вставай и танцуй». «Алина, оставь ее», – тихо сказала одна из девочек, Настя. Она была доброй девочкой, но боялась идти против Алины. «Нет-нет», – настаивала Алина. «Я серьезно. Пусть покажет, что умеет. Правда, девочки? Будет весело». Остальные поддержали ее. Им было скучно. Обычная репетиция казалась такой унылой. А тут развлечение. Посмеяться над дочкой уборщицы. Почему бы и нет? Катя медленно встала. Руки дрожали. Она хотела убежать. Но что-то внутри остановило ее. Может быть, это была гордость. Может быть, мечта, которую она носила в сердце столько лет. Может быть, просто усталость от того, что всегда быть невидимой. «Хорошо», – прошептала она. «Я станцую». Алина рассмеялась. Ого, да, она согласилась. «Девочки, идите сюда. Это нужно видеть». Они вошли в залив. Катя шла за ними. Ноги подкашивались, но она шла.
В потертых джинсах и старом свитере среди девочек в красивых купальниках она казалась серой мышкой. «Ну давай показывай», — сказала Алина, включая музыку. Тот же Чайковский, «Лебединое озеро». Катя стояла в центре зала. Зеркала отражали ее со всех сторон. Она видела себя, видела их насмешливые лица, видела свою бедность, свою неуместность. Но потом она закрыла глаза и услышала музыку. Музыка вошла в нее, наполнила каждую клеточку тела, и Катя начала танцевать. Она танцевала, не думая о технике, не думая о правильных позициях. Она танцевала душой. Каждое движение рождалось из музыки, из боли, из мечты. Ее руки взлетали, как крылья. Ее тело двигалось с такой грацией, что казалось невесомым. Она была лебедем, раненым, гордым, прекрасным. Она танцевала свою жизнь. Жизнь без отца. Жизнь с мамой, которая стирает чужие полы. Жизнь, полную мечтаний, которые казались невозможными. Смех в зале затих. Девочки стояли с открытыми ртами. Алина побледнела. То, что они видели, было невозможно. Девочка без единого урока танцевала лучше, чем они после 10 лет обучения. В дверях появилась Елена Викторовна. Она услышала музыку и пришла посмотреть, что происходит. И замерла. Увидев Катю, она не могла поверить своим глазам. За 30 лет работы в балете она видела много талантов. Но такого природного дара, такой музыкальности она не встречала никогда. Музыка закончилась. Катя открыла глаза. Слезы текли по ее щекам, но она улыбалась. Она была счастлива. Хотя бы один раз в жизни она танцевала. По-настоящему танцевала. Тишина длилась вечность. Потом Елена Викторовна начала аплодировать. Тихо, медленно. За ней присоединилась Настя. Потом еще одна девочка. И еще. Даже Алина, растерянная и пораженная, хлопала. Катя стояла, не понимая, что происходит. «Как тебя зовут?» – тихо спросила Елена Викторовна, подходя к ней. «Катя Екатерина», – прошептала девочка. Екатерина, повторила директор. «Кто тебя учил танцевать?» «Никто», – ответила Катя. «Я просто смотрела и слушала музыку». Елена Викторовна кивнула. В ее глазах стояли слезы. Она вспомнила себя много лет назад. Девочку из деревни, которая приехала в город с одной мечтой. Девочку, которой повезло встретить учителя, поверившего в нее. «С завтрашнего дня ты будешь заниматься в моей школе», — сказала она. «Бесплатно. Я сама буду с тобой работать». Катя не верила своим ушам. «Но я не могу заплатить», — прошептала она. «Талант нельзя купить», — сказала Елена Викторовна. «И нельзя упустить. Приходи завтра к 9 и принеси свою маму. Мне нужно с ней поговорить». Той ночью Мария Петровна плакала. Плакала от счастья, от облегчения, от благодарности. Ее девочка получила шанс. Тот самый шанс, о котором она молилась каждую ночь. Прошло 3 года. Катя окончила школу с золотой медалью. Ее приняли в лучшее хореографическое училище страны. Елена Викторовна написала рекомендацию, в которой назвала ее самой одаренной ученицей за всю свою карьеру. Алина тоже поступила в училище. Но что-то изменилось в ней после того дня. Она стала мягче, добрее. Она поняла, что настоящий талант не покупается деньгами и не зависит от одежды. Она и Катя даже подружились. Не близко, но с уважением. Мария Петровна продолжала работать уборщицей. Но теперь она мыла полы с улыбкой. Потому что знала, в этих залах ее дочь нашла свою мечту. И эта мечта сбылась. Иногда по вечерам, когда школа пустела, Мария Петровна садилась на ту самую скамейку в коридоре. Закрывала глаза и слушала тишину. И в этой тишине она слышала музыку. Музыку надежды, музыку любви, музыку, которая меняет жизни. Потому что доброта существует, и чудеса случаются. Особенно, когда в сердце живет настоящая мечта. И особенно, когда рядом есть люди, которые верят в тебя. Даже когда ты сам перестаешь верить. Катя стала балериной. Не сразу, не легко, но она стала. И каждый раз, выходя на сцену, она помнила тот день. День, когда танцевала в старом свитере и джинсах. День, когда ее позвали станцевать ради шутки. И она оставила всех без словаря. Не потому, что хотела доказать что-то, а просто потому, что танцевала от души. И это единственное, что по-настоящему важно в жизни. Делать то, что любишь, всем сердцем, несмотря ни на что.